Здравствуйте, меня зовут Костерина Ольга, я директор по маркетингу компании Kansas Mall. Мы пришли сюда для того, чтобы показать альбом для рисования с интерактивом и дневники с интерактивом для ваших классов. Мы считаем, что наш продукт уникальный. У него уникальные разработки контента, своя собственная дизайн-студия, наполнение. И также мы хотим увидеть наших маленьких покупателей эту обязательную категорию товаров у себя в ручках, что она им понравится. Спасибо.